Всем привет! Я тебя новые куртки. Ну, это не новые. Достали из шкафа, из-под кровати. Ой, А? я просто руки-то... Замерзла? У нас зима зимой, хотя по градусам вроде бы и не очень холодно. Ну, где-то -3, минус вот так вот где-то. Но столько снега намело. Снег в лицо. Сейчас покажу много наших сугробов. В рот? Вон у нас много, столько снега намело. Снеговик мой. Ну да, шею не поднять. Голову не поднять. Вот так. Это все в шею. Без шарфика А никак. вы сегодня темной магией занимались? Какой темной магией Мы занимались? магниты притягивали к магниту. Да, это как? Купишь магниты, я тебе покажу. Ага. Мне ж нужно- Так у нас же есть магнитики на холодильнике. Так, упал пальцы. Надо поднять. Подними. Вот. Ну, мне нужно же магниты. Такой снег идет. А. Школьные, но я попробую и с этими, но, наверное, с этими не получится. Наверное, надо как в школе. Да, ну попробуй. Я попробую, если не получится, то не получится. Попробуй, попробуй. В школе магниты. Ну и надеюсь, это не растает все, то лужи будут. Потому что, хотя луж-то не будет. Хотя луж-то особых не будет. Снег-то растает. Ну, если уж снега столько навалило, пускай уж лучше будет зима. Он не растает за зиму. Ну да. Всем добрый вечер. Ну, мы уже столько дел переделали. И с ремонтом занимались, и со школы пришли. И я уже дома сижу, сама уроками занимаюсь. Анюта там носится, бегает. А я сижу, А где, ищу стихи про а где город резинка, мам? Кировск, Мурманской области. А где резинка? А где твоя резинка? Какая тебе нужна резинка? Я не знаю, какая тебе резинка нужна. Надо было прибирать как-то. Анюта резинку потеряла. А я ищу, еще раз повторюсь, стихи про город Кировск. Вот. Потому что 30 октября будет День города у нас. И так как мероприятия такие вот большие запрещены, а как-то нужно нам отметить. Вот, поэтому мы сделаем как? Мы стихи раздадим по ребятам. Ну, несколько так. В каждом классе, да, по 2-3 человека. И я сниму на камеру и потом все это соединю, склею вот эти вот стихи. И получится у нас такой конкурс чтецов. Обычно каждый год проходит в это время конкурс чтецов у нас и какие-то другие мероприятия. Вот, с лекции ходят ребятки по классам, рассказывают про всякие достопримечательности, какие у нас их тут много, да, получается. Кто-то рассказывает о Фосагро, кто-то рассказывает о ботаническом саде, кто-то рассказывает о снежной деревне, кто-то рассказывает о туризме в нашем городе. То есть много достопримечательностей можно рассказать. А в этот раз прям, все запрещено, ничего нельзя. Классы смешивать нельзя, приглашать детей из другого класса тоже нельзя, и поэтому как-то надо ознакомливать, да, детей, что вот такое-то мероприятие, то-то, то-то происходит. Вот с стихами мы решили, вот так будем. Про город, я сделаю небольшой такой ролик информационный. И чуть-чуть всего понемножку. Потом каждый классный руководитель в своем классе покажет на классном часе. Займет там 6-7 минут. Это, по крайней мере, лучше. И информация будет доступна в любом классе, в любое время. Верно говорю. А еще буквально вот минут 10 назад узнала, что нас отправляются с среды на каникулы внеплановые. У нас осенние каникулы 2 раза
осенью. Это первые, это 19 октября были каникулы, а вторые это 21 ноября. Но так как у нас вирусная инфекция ходит такая достаточно большая, да, все знают об этом, и поэтому нас отправляли сначала буквально дней 3, 4, 5, вот так вот, что каникулы у нас будут со 2 ноября. Но так все вот расплывчато, все так вот не ясно, и что никто ничего пока не знает. И вот буквально вот 5-6 минут назад сообщение пришло, что каникулы перенесли с 28 октября, это уже будет среда, по 8 ноября пока. 9 в школу. А в Апатитах там уже с сегодняшнего дня отдыхают ребята, то есть у них 2 недели. А у нас в Кировске родительский комитет был очень-очень категорически против этих каникул больших, потому что дети, они дома сидят, дети, они без присмотра. А потом с 9 числа, получается, тоже никто не знает, выйдут ребята в школу или не выйдут. Родительский комитет, конечно, хочет побороться за начальные классы, потому что ведь родители не могут оставить ребенка маленького, первоклассника, второклассника дома. Я понимаю, что, может, раньше кто-то и оставался, но я давным-давно, я с бабушкой сидела там, и раньше такого не было, да. Кто-то, может быть, не у всех детей родители дома им могут присутствовать при обучении, потому что если это дистанционное обучение, получается, и если переведут, то вот ребенок, как я сижу перед компьютером, и надо нажать определенные кнопки. Ребенок маленький, первоклассник, далеко не каждый может это сделать. У меня, допустим, Анюта этого не сможет сделать. Она открыть, откроет, включит, но дальше работать на нужной кнопке она не нажмет. Вот. И в прошлом году нас перевели на дистанционное обучение, там хоть первоклассники читали и писали уже, и считали, то есть это было гораздо проще. А сейчас первоклассника отправь на это дистанционное обучение, тогда что будет? Он еще читать-то не умеет. Это малыш, я не понимаю, что будет. Конечно, очень даже не хотелось, и поэтому родительский комитет хочет побороться за то, чтобы начальная школа вышла, как полагается, на очное обучение. Если с 5 класса, если так получится, на дистанционку переведут, там уже дети более старшего возраста, а маленькие это маленькие. Хотя я как родитель, хотя я как мама, да, мне проще, чтобы Анюта у меня дома училась, потому что она часто болеет. Но опять же, при том, чтобы я дома была, также если на дистанционном обучении, да, потому что она одна тоже не может, получается, сидеть. Вот как-то так. Вот. Высказала свое мнение негативное по поводу дистанционного обучения. Пишите вы, кто-то, может, ребятки уже тоже на дистанционном обучении. Вот я смотрю канал I am Life. Может, я ошибаюсь. Алинка, девочка, она с Латвии. Вот. Часто к ним захожу, они ко мне заходят в гости онлайн, скажем, да. У них вроде как уже тоже на дистанционном или каникулы, если я так поняла правильно, да, по видео. Вот что я хотела с вами поделиться. Пока ничего не известно. То, что нас на каникулы отправляют, да, отправляют. По поводу дистанционного обучения я не могу точно сказать, да, потому что, опять же, я говорю, никто не знает, все ждут приказа от администрации города. Но я буду готовиться сидеть к этим мероприятиям, которые посвящены Дню города. Это стихи. Вот я пытаюсь через принтер, а принтер что-то у нас не хочет работать. Поэтому я сейчас буду разбираться. А с вами я хочу попрощаться. Как обычно, я вам желаю отличного, хорошего, позитивного настроения, несмотря ни на что.
не печалиться, не улыбаться, чтобы хорошее было настроение, и тогда будут все невзгоды обходить стороной. Все, пока-пока. Увидимся с вами вновь.